возвращением в храм. Ты желаешь вступить в брак? Как радостно видеть, что любовь расцветает даже в эти нелегкие времена. Твоя свадьба будет завтра, с рассвета и до заката. Не опаздывай, ты же не хочешь пропустить собственную свадьбу. Да хранит тебя ее милость. Наш счастливый жених. Начнем же церемонию. Мара дала жизнь всему сущему и с тех пор присматривает за нами, как за детьми своими. Ее любовь к нам научила нас любить друг друга. Ее любовь показала нам, что жизнь, прожитая в одиночестве, и не жизнь вовсе. Мы собрались сегодня здесь, под любящим взором Мары, чтобы засвидетельствовать вечный союз двух душ. Пусть они будут неразлучны в этой жизни и в следующей, в богатстве и в бедности, в радости и в горе. Согласны ли вы по любви связать свои жизни вместе, сейчас и навсегда? Да, сейчас и навсегда. Согласны ли вы скрепить свой союз и жить в любви отныне и навсегда? Властью, данной мне Марой, богиней любви, объявляю вас супругами, вручаю вам обоим эти кольца, благословленные милостью Мары. Пусть они хранят вас в вашей совместной жизни. Неужели мы женаты? Просто не верится, меня так и переполняет счастье. А где же нам поселиться? Ты можешь жить у меня. Возвращением в храм. Неужели мы женаты? Просто не верится, меня так и переполняет счастье. А где же нам поселиться? Ты можешь жить у меня.